Вот по этой опорной стенке ее не только надо отштукатурить, в нее еще и надо дренажные сливы поставить. Потому что вся влага, весь дождь у вас идет вот со всей крыши. Такой объем воды у вас стекает туда под опорную стенку. Здесь надо просто грамотно выводить дренажные отводы на дорогу. И опорная стенка держаться не будет. Хоть каким ты ее бетоном зальешь. 52.